Всем привет! Вы на канале Витава Тянкет, и сегодня будет такое видео, там, скажем, типа по Хэллоуину, хотя Хэллоуин сейчас какой, не помню. А сегодня 30-е, да, сегодня 30-е, ну, Хэллоуин завтра, и я хочу снять видеоролик на Хэллоуин сегодня. Что ж, погнали! Кстати, приключения видео норм я, наверное, сниму сегодня, но я еще не знаю. Что ж, погнали. Всем привет. Привет, Виолетта. Привет, Вита. Привет, Вита. Слушайте, ребят, скоро же Хэллоуин, нужно же как-то наряжаться, ну, типа, я вот буду, например, кошкой. Смотрите, какой у меня костюм. Вот он. Всем спасибо за просмотр. Пока.